Всем привет! Мое имя Сахаров Вячеслав, и я преподаватель в компьютерной школе Гилель. Я веду два курса QA Manual в Киеве и сертификацию для тестировщиков ISTQB в онлайн. Немаловажным вопросом, связанным со знанием, являются какие же источники или же какие материалы необходимо изучить или прочитать тестировщику, чтобы иметь достаточно большой багаж знаний для старта в этой предметной области. И здесь у меня есть достаточно жесткая позиция по поводу источников знаний для тестировщиков. Эта позиция идет из того, что тестирование ⁇ это стремительно развивающаяся новая профессия. И как и у любой другой развивающейся профессии, ее развитие идет очень стремительно. И то, что было актуально еще пару лет назад, теряет свою значимость сегодня. Именно поэтому я бы не хотел давать каких-то конкретных примеров. Во-первых, книг по тестированию не так и много, и любая книга, которую вы найдете, это хорошо. Другой вопрос, который я бы хотел поднять, это актуальность этих данных. Вы должны понимать, что если книжка вышла в 2010, она написана по материалам, которые были до нее. И таким образом, читая такую книгу, вы получаете знания, которым примерно 15 лет. Для столь стремительно развивающейся профессии 15 лет это очень много. Поэтому моим золотым правилом является получение информации с источников, будь это книжки или статьи в интернете, не старше 5 лет. Да, какие-то вещи, они условно являются вечно живыми, и основные принципы тестирования, они не меняются из года в год. Но большинство вещей, особенно прикладных инструментов, методов, подходов и каких-то практик, меняются и разрабатываются каждый год. Именно поэтому я советую всем своим студентам на курсах обращать внимание на актуальность информации, которую они используют. Неактуальная информация может принести огромный вред и направить ваши знания в абсолютно не то русло. Именно из-за того, что существует огромное количество различных ресурсов и информации в интернете, и выбрать из этого действительно актуальную и правильную довольно трудно, я советую все-таки обратиться к специалистам и пойти на курс для того, чтобы ваш преподаватель смог подобрать для вас тот материал, который является актуальным и интересным сегодня. Например, я при подготовке к каждому своему курсу, я актуализирую тот список литературы, который у меня есть для студентов. Я постоянно слежу за выходом свежих статей и книг, и анализирую их на предмет качества информации, предоставленной в этих материалах. Именно благодаря этому анализу мои студенты получают самые актуальные знания о тестировании и IT-отрасли в целом. Подводя итоги, я хочу сказать, что в знаниях о тестировании ключевую роль играет их актуальность. Именно в этом ключе я считаю очень важна роль преподавателя. Преподаватель ⁇ это тот фильтр, который обеспечивает актуальность и качество знаний, получаемых студентами. Надеюсь, мои советы были для вас полезны. Если у вас остались какие-то вопросы, пишите в комментариях и спасибо за внимание. Компьютерная школа Гилель. Учись ради мечты.